Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Показываем все новинки. Сегодня у нас еще один широкий линейный камин с дверками. Камин-бар. Называется он Locos. Их у нас довольно много на сайте и на YouTube. Это популярные камины. Но вот этот немножко отличается от предыдущих, поэтому снимаем вам видео. Ширина его 2 метра 20 сантиметров, высота 65 сантиметров и глубина 40 сантиметров. Установлен очаг Vision 60 дюймов от компании Royal Flame. Большой очаг с пылающими дровами. Там за стеклом лежат дрова. Это не телевизор. Объемное изображение. Компания Royal Flame также делает и сама порталы. У нас на сайте есть целая вкладка с этими каминами. Так и называется: Royal Flame и Dimplex. Только они под заказ не делают. У них только стандартные варианты. Но если кому-то надо быстро, то смотрите, заказывайте. Привезем быстро. А если хотите какого-то эксклюзива, с дверками, без дверок, любой дизайн, любые размеры, тогда, пожалуйста, заказывайте, звоните, пишите. Сделаем вам по вашим пожеланиям, только придется подождать. В данном случае покрытие камина двухцветное. Это белая эмаль. У нас итальянские эмали. Очень дорогие, качественные. И черные такие накладки на дверках и на боковинах. Это не накрашено. Это такая, видите, такая толстая накладочка сверху и по бокам. Дверки у таких каминов открываются от нажатия. Внутри имеется полочка. Довольно много пространства внутри. И также закрываются. Очаги устанавливаются разные. Есть вариант, где вместо дров кристаллики горящие. Такой более хай-тековский. С дровами более традиционный. Также и с правой стороны дверка. В комплекте к очагу идет вот такой вот пультик. Можно включать звук. Раньше не было. Сейчас в обновленных версиях пошел звук. Его можно делать немножко потише или погромче. Также можно менять подсветку дров. Синеватую делать. Синевато-красную. Можно делать, чтобы она попеременно менялась. Видите, тухнет. Сейчас синеватая. Такая синевато-красная. И так попеременно. Ну или вот стандартная, такая оранжевый цвет, желто-оранжевый. Естественно, регулируется яркость. Есть функция обогрева у данного камина. Вот там вот сверху над стеклышком находится кварцевый обогреватель. Задаете температуру комфортную.
Вот прям градусником жмете. Поставили, например, там 24 градуса. Загорается дисплейчик. Это электронный термостат, климат-контроль. Видите, разогрелась кварцевая там спиралька, кварцевая колбочка. И дует теплым воздухом. Когда температура в комнате достигнет заданной температуры, 24 градуса вот мы поставили, обогрев автоматически выключится. Потом, когда воздух подостынет, опять включится. Современный очаг. В режиме обогрева кислород не сжигает. Вот мы с вами выключили обогрев. В декоративном режиме, вот как сейчас, потребление электричества минимальное. Тут одни светодиоды, экономичные. Кому понравился данный камин, звоните, пишите, делайте заказ на почте, на WhatsApp, как вам удобно. На телефоны мы отвечаем с 9 утра до 9 вечера. Все с вами обсудим. Размеры, цвет, какой очаг, с кристаллами, с дровами. И запускаем в работу. Предоплату мы не берем. Когда камин готов, смотрите. Если нравится, оплачивайте. Не забудьте подписаться на наш канал. Подписчики помогают продвигать видео, чтобы все видели наши труды. Ждем ваши заказы.